Есть одна страна, где очень ненавидят стукачей. Прям так об этом и заявляют. Но самое поразительное, что практически все жители этой страны являются именно стукачами. Потому что ни в одной стране мира не будут придумывать повод, чтобы настучать в полицию. Ни за что. А вот на территории ради вождя, ради не знаю чего, стучат и стучат и стучат. Подглядывают в соседний телефон и стучат. Стучат.